Здравствуйте, дорогие друзья! У нас на улице период простуд, насморков, кашлей, ну и всякой такой вот неприятности. И поэтому я решила вспомнить о старом добром средстве. Это наши, наверное, что, бабушки-прабабушки нас так лечили. И сделать такое вот средство от кашля, от простуды из редьки, из черной редьки с медом. Сказать, что это такое вот универсальное средство, но это мало сказать. Это и иммуностимулятор такой, и это средство от кашля, это противовоспалительное. Но кроме этого, такой вот редька с медом еще является и неплохим средством для лечения каких-то проблем с желудочно-кишечным трактом, с печенью, желчным. А говорю сразу, если у вас язвы какие бы то ни было или гастриты серьезные, то вам этот метод не подойдет. Также это не подходит людям, у которых, допустим, недавно были какие-то проблемы с сердцем, инфаркты или что-то такое. Лучше не надо. Эфирные масла, которые находятся в редьке, они очень сильно стимулируют кровообращение и, соответственно, могут навредить. Кроме того, для желудка в обостренном состоянии какие-то язвы и гастриты тоже не рекомендуется. В любом случае подходить ко всему надо очень осторожно и аккуратно. Опять же, аллергические реакции. Учитывайте, что и мед аллергенный, и редька сама по себе может уже вызвать какую-то такую реакцию. Поэтому, если вы знаете, что у вас есть какие-то предрасположенности к таким вещам, лучше попробовать микродозу. А детям так тем более надо очень осторожно в этом плане давать. Но если у вас, слава богу, все в порядке, что называется, то смело берите и делайте. Лучшего средства от кашля, отделения мокроты, от этого всего вы не найдете. Главное, что очень дешево. Особенно, если это редька с вашего огорода. Или с огорода родственников. Приступаем. Отрезаем вот такую вот шапочку, можно так сказать. И теперь вырезаем здесь углубление. Есть еще два варианта, как сделать такое средство. Достаточно просто порезать, естественно, помыть, почистить, порезать кубиками, сложить в баночку и залить 2 ложками меда. И, в общем-то, точно так же через несколько часов выделится сок и можно употреблять. А можно натереть на терочку и то же самое, или выдавить сок и смешать его с медом, или смешать с медом, а потом через марлечку процедить. Принцип один и тот же. Много не кладите для того, чтобы было место для того, чтобы выделился сок. Поставьте место. Вот в данном случае ложечки хватило. Нужно накрыть крышечкой, так сказать. Крышечка для этого и была оставлена. И оставляем в темном месте на ночь. Вот часов 6-8, в общем-то, достаточно, 12 еще лучше. Утречком перед едой можно выпить чайную ложечку или столовую ложечку. Взрослому можно столовую, ребенку больше чайной не давать. И вот перед каждой едой по чайной ложечке можно этот сок употреблять. По мере выпивания добавляем туда мед. И снова выделяется сок, и мы пьем. Вот так вот можно делать такое лекарство. Но опять же, я вам оговорю сразу, что это не только хороший иммуностимулятор и антипростудная какая-то, против кашля лекарство. Это также хорошо может помочь нам немножечко расшевелить нашу печень и желчный после праздников. Точно так же делаем. Принцип приготовления тот же самый. И та же чайная ложечка за 10 минут до еды перед каждым приемом пищи. Желательно вот эти 10 минут до еды полежать на правом боку. Очень хорошо помогает, восстанавливает нашу печень после праздников. Так что делайте редьку с медом, укрепляйте иммунитет и просто помогайте своей печени, но не перебарщивайте. Так что будьте здоровы, будьте счастливы и всем до новых встреч!